взорвалась первая машина, меня с машины выкинула. Я начал прятаться, куда можно было ну, укрыться от э, FPV дронов. Я скрылся и э, через э, 4 дня меня взяли в плен. Бунты, они дело в том, что сразу быстро прекращаются, они даже не успевают э, воплощаться, потому что работает Федеральная служба безопасности. Лучше сдохнуть как мясо, потому что у нас людей сажают в машины, могут посадить просто в машину, без оружия, без ничего, поставить две тм и в одном направлении. Сзади за тобой летит просто-напросто обычный сбровщик с гранатой. Если ты начинаешь вилять в другую сторону, тебя могут убить свои же. Кабыка Дмитрий Геннадьевич, 01.12.1993. Луганская область, Слоносерский район. ПГТ «Слоносерск», переулок «Космонавтова», дом 1. 123-я бригада, 4463, МСБ, 2 -й, 1 первый ТРО. Рядовой стрелок, денег не было вообще. Зароб... Зароб... работы нету, заработки вообще ни о чем. Мне страшно своих командиров, потому что у них в голове непонятно что. Обманывают, врут и пытаются как можно больше убить людей на территории Украины. Кто уже убежал, а кто ожидает дальнейшего направления на шторма безвозвратное мы с отцом думали, как бы уволиться с армии и думали через военную комиссию. Но для того, чтобы списаться с военной комиссией, нужно было оплатить 3-3,5 миллиона рублей для подписания ВВК. В первом штурме, ну, когда я прибыл на НПЗ, было три штурма. В каждом штурме по 10-15 человек. Последние два не вышел никто. Связались по радиостанции с руководством, Руководство попросили какой-нибудь помощи, воды либо еды. Нам сказали, ожидайте, ваш вопрос решается. После чего связь обрубилась, и по нам начали лететь гранаты. Трупов по дороге очень много валяется. Бывает, что даже уже и собирать толком нечего, потому что раскатали и техника, и свои же авиации. Ну, снарядами разбили. Каждый день можно считать, что по 10-15 человек уходит в никуда. Бывает даже с нашего подразделения продают как личную вещь в другое подразделение. То есть может позвонить какой-нибудь комбат, попросить двоих-троих человек для штурма, потому что у него не хватает. Могут завести в кабинет до начальника штаба, либо к самому комбату и начать бить либо кулаками, либо палками. Могут даже привязать к машине и ты поедешь как олень на охоте с темкой на груди. Командование очень плохое, потому что им лишь бы чем больше положить людей, тем лучше. За, свои, за людей они вообще не переживают, им лишь бы набить свои карманы финансово и подняться как-нибудь ввысь по карьерной лестнице. Остальное им уже наплевать на всех остальных. Контролируют полностью все. Ребят, пытайтесь любым способом избежать этого. Бежите, текайте, скрывайтесь, потому что... Вы просто пушечное мясо, которое никому никогда ничего не будет обязано. Вас просто закинут как кусок мяса где-нибудь в поле, и там же вы останетесь. Если так будет продолжаться, людей просто не останется, чтобы Луганск расшир... ну, чтобы восстанавливать Луганск по-нормальному.